Это У нас, короче, сегодня в чате была срач, нас, ну, в ЖК там де живу, і вийшла така історія. значит, девушка говорит, что вот ось в общем чаті пише, що ось не повинно, ось не треба розмовляти на російській мові, тому що в мене в, в мене забрали рідних, близьких, друзів, знайомих и т.д. ТП, так, да, типа, мол. Почему ты раньше не перешла? Почему ты не перешла, когда ты родилась на ну, украинский язык и начала говорить на ну, Почему такая патриотизм сейчас у тебя проснулся? И вообще, как бы, ну... Эта тема уже, я вижу, всех бесит. Вот я когда читаю комментарии, это вот... И меня это бесит тоже, как бы, как... Я как бы из Киева, коренная киевлянка. Вот, и эта тема началась еще с четырнадцатого года, в принципе. <испорцузским> Просто вот я вижу в комментариях эту тему, когда поднимают, люди так бесятся. Типа, а чому не державній? Мені в інстаграмі це пишуть теж. І в коментарях, і в лічку пишуть, типа, у чому не на державній, а, ну да, кацапам вже не поняття. Я говорю, дівшка, я чудово розумію українську мову, можу, можу спілкуватися на українській мові, писати на українській мові. Давайте тоді так зробимо. Ви перейдете на українську мову і будете писати на українській мові. А чому ви мені пишете на російській? Я еще вот такая патриотка. Девушка, конечно, я матом обложила. Типа, я говорю, эти матюки будут на украинском языке по-иншему звучать. А вы написали на российский. Там какое-то было видео по юридической тематике. Я же как бы по программированию программист разбираюсь. А в юридических терминах нет. Я спросила, а расскажите мне, я не поняла. Блин, ну, надеюсь, ну, дійсно, не понимают. Не разуми... О, она же написала на русском. Ну, конечно, Кацапы же не понимают, они что Блин. Короче, и здесь даже придолбались. Просто давайте эту тему закроем, и каждый будет жить своей жизнью. Потому что это уже это. Или просто вот в переписке с подружкой общайтесь. Ну, просто это капец какой-то. Потому что я уже много с кем перестала общаться, даже с собачниками на... из-за этой темы.